Audi A6 C6 2005 года выпуска. Кто скажет, что за странная штука такая? Вот только что перебрал тормозной суппорт, помазал все уши. Все, ну, скобун не помазал только, который держит эту колодку тормозную. В общем, помазал все уши, колодки обмазал со всех сторон, с других сторон, не той частью, которая тормозит колодка. Короче, все помазал, пальцы помазал, звук. Слушайте, нажимаю тормоз. С салона не слышно. Вот нажимаю на тормоз, и звук, и жесткий звук, как, блин, у кареты какой-то. Кто знает, что это такое, подскажите, пожалуйста.